Покажите, покажите, лицочек Мы решили... Мы решили Я решил. Я решил это уравнение. Сейчас я вам объясню, Подожди, как уравнение. У меня, у меня. Я, реш... я раскрыл эти модули очень правильно. <свистит> очень правильно. Вот так их надо раскрывать. О классе. В А-классе. В Вот. Я правильно их раскрыл. Сейчас я вам объясню, как я это сделал. Давай. Короче, смотрите. Я все дошарил примерно за 6 секунд, пока видео не работало. Своими мозгами. Вот. Наведи -на -на сюда. Наведи -на быстро. Ну, сейчас я вам расскажу, как это делается. Вот видите, вот тут три промежутка должна быть. Вот. Короче, это все неправильно. Короче, делаем линию. Линию вон туда показывает. Ну вот. Тут, смотрите, ставим точку 5. 5. Видите ее? Вот она 5. И тут ставим точку 8. Вот. Вот она 8. Минус 8. Минус 8. Минус. А тут плюс. Вот смотрите. вот смотрите. сейчас. Фух. Если от, от этой точки, от этой точки пойдет в плюс, плюс, Но, то есть например, будет 6. Подставляем сюда, тут будет 6 минус 5 равно 1. Сюда подставляем 6 плюс 8 равно 14. Значит, все правильно. Значит, все, пожалуйста. Тут все неправильно. То есть берем 5 включительно. 5, 5, 5, нет, 5 не включительно. 5 исключительно. 5 включительно. 5 включительно. 5 включительно. От, от 5 до плюс бесконечности. От, до плюс бесконечности, то это включительно. Значит, получается. Ты бесконечность включил, дебил. Бесконечность не Бесконечность не Значит, минус 5. Плюс x. Что там? Просто. А давай кадры, получился. Да, да. Давай. Ну вот, а, мы продолжаем. Я с я с вами Решеба реше реше от газа. Решеба. Реше ну вот. Наведи вот. на рисочке. На, на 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 наведи, пожалуйста. Оператор профессиональный. Ну вот, мы просто открываем, открываем эти скобки, <с открываем. <с Открываем эти скобки и все получается хорошо. Смотрите, если мы берем отсюда, вот в эту сторону, то получается например, Тут, тут будет 4, тут, не, тут будет отрицательное число. А тут будет положительно. Это значит. Что это значит? Значит, мы берем. Мы берем... Это все неправильно, вы даже не смотрите сюда. Берем от минус 8, от минус 8 включительно. Включительно от минус 8 до 5. До, до, до 5 не включительно. До 5, до 5 не включительно. И значит мы этот модуль... Просто минусуем. Минус X Модуль минусуем. Плюс 5. Плюс х Плюс 8. Тут все тоже правильно получилось. И последнее, третье решение, третий промежуток. Я сказал изначально, вот три промежутка, значит три решения. Ты все равно пятерку включил. Тихо, я не включал пятерку. Я не включал пятерку, я ее не включил. Э -э, ты скобку поставил квадратную. И с бесконечностью тоже. И бесконечностью круглые. Скобки просто не квадратные были, а круглые. Вам показалось. Ну вот, если мы берем вот отсюда, вот отсюда, и вон туда, то в любом случае получается отрицательное число. Так делать нельзя. Но мы сделаем. Значит, мы берем... Значит, мы берем от минус бесконечности... Круглый скоб. Это бесконечности такая красиво. Да, да, а, да, От минус бесконечности до минус 8. До, до минус 8. До минус 8. Это все не включительно. И получаем... Получаем минус х, минус 5, минус х, минус 8. Мы решили. Вот сколько нам понадобилось для этого легче, мы раскрыли модуль. С вами была Решеба от Газизулина. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Мы будем рады вам снова.